О да, только послушайте этот звук. Это OnePlus Keyboard 81 Pro. Наверное, лучшая механическая клавиатура, которая побывала в моих руках. А меня можно назвать хейтером механики. Хотя после OnePlus Keyboard 81 Pro могу сказать, что механика все-таки имеет право на существование. Поэтому сравним ее сегодня с механикой от Logitech, а также с клавиатурой Apple. Просто это то, что есть у нас в офисе. И это не означает, что данную клавиатуру, хоть она и хорошая, нужно бежать и покупать прямо сейчас. Сначала посмотрите обзор. Минусы здесь, безусловно, тоже есть. А начнем мы с распаковки. Стоит начать с того, что вот эта коробочка весит 3 килограмма. Основной вес приходится на саму клаву, но комплект-то тут богатый. Тут и инструкция целая с тем, что и куда, на картонке. Потом плетеный кабель USB-C на USB-C с адаптером на USB-A. Длина кабеля 1,8 метра. С ним в коробке лежит ключ. Во-вторых, ремкомплект с дополнительным ключом для снятия колпачков. Запасные кнопки для замены маковских Command и Option на Win и Alt. Есть и запасная кнопка Escape с логотипом OnePlus. И запасные шурупы. Комплект хороший, ничего не сказать. Да и обзор тоже хороший. К тому же первый в мире. Буквально на днях вот это оказалось у нас в офисе. Но как оно там оказалось? Это останется тайной. Корпус клавиатуры выполнен из алюминиевого сплава с магнием и кремнием. Сама она весит почти 2 килограмма, такую случайно рукой не спихнешь со стола. Стоит как вкопанная. Но и с собой, конечно, не потаскаешь. Весит, как MacBook Pro на 16 дюймов. Очень тяжелая. Keyboard 81 Pro анонсировали еще в феврале. Продажи должны были стартовать в апреле, но до сих пор ни на AliExpress, ни на каком-нибудь Авито и даже на официальном сайте нет цены. То есть мы не знаем, сколько эта клавиатура стоит. Но если очень хочется, то существует аналог этой клавиатуры Keychron Q1 Pro. Соответственно, и данная вещь — это совместная разработка OnePlus и Keychron. Точнее как, проект сделан в рамках программы OnePlus Featuring, когда пользователи сами выбирают, какие хотят получить продукты от компании. И больше всего голосов получила именно механическая клавиатура. OnePlus к пользователям прислушались, позвонили в Keychron, и они сделали совместный продукт. Все довольны. А сейчас реклама. И мы будем довольны, и вы. Очень короткая. Тинькофф Pay – это целых 3 способа оплатить покупку, не теряя кэшбэк. Можно платить онлайн, можно платить любым телефоном со стикером и просто приложив телефон к терминалу. Тинькофф Pay. Оформи любую карту Тинькофф и выбирай свой способ оплаты – онлайн, стикером, телефоном. Едем дальше и вернемся к Keychron Q1 Pro. Между собой вот эти две клавиатуры очень похожи, но не во всем. Как минимум разница в наличии логотипа на кнопке Escape и настраиваемый прозрачный переключатель в верхнем правом углу. Выглядит как в копейках в 90-х этот переключатель, с розочкой, помните? А вот в Keychron крутилка алюминиевая, больше вписывается в общий дизайн. Но зато у OnePlus переключатели сделаны куда качественнее, они металлические, потому что Keychron там такой пластик, здесь у нас Type-C, переключатель WinMac, то есть раскладка, ну и соответственно, как мы подключаем клавиатуру. Bluetooth либо по кабелю, либо вообще выключить. Но самое главное, вот у этой клавиатуры есть вот такая подставка. Ее можно сложить, и тогда она будет лежать прямо на столе, но можно ее и выдвинуть. И это действительно удобная вещь. Причем сама 81 Pro есть в 2 вариантах. Это Winter Bonfire, зимний костер, с красными тактильными переключателями, колпачки выполнены из PBT пластика, соединение полибутилен терефталат со сферическим углом наклона и ходом клавиш 0,5 мм, и Summer Breeze, летний бриз, с синими линейными переключателями. Колпачки сделаны из материала Marble Mellow, мраморно-мальвовые. Ко мне приехала первая версия, что печально, так как OnePlus активно пиарит именно второй вариант материала клавиш. Якобы новые ощущения. Между собой версии отличаются не только переключателями, но и цветовыми акцентами. Где-то будет темно-серый, где-то будет светло-серый, кому что больше нравится. Кстати, вот это мне нравится, достаточно симпатично. Ну а сзади у нас классическая надпись Never Settle. Если мы вот так перевернем, прям гравировочка. Классно сделано. Да и в целом клавиатура собрана очень хорошо. Ну то есть это прям вещь. При этом у самих Keychron вариантов дизайна еще больше. Там прям выбор. Дальше. В комплекте идет ключ для быстрой замены клавиш и механизмов, но вот докупить это отдельно нельзя. Получается, хочешь попробовать что-то новое, купи еще одну клавиатуру. Хотя, может быть, позже добавят и можно будет купить, посмотрим. Но с другой стороны, клавиатура разборная целиком. Вы можете заменить здесь и сами клавиши, и свитчи, и прокладку сделать. Все что угодно. Это целый мир фанбоев, которые занимаются механическими клавиатурами
Ты покупаешь свич предварительно смазанный, либо нет. Можешь сделать шумоизоляцию. Я в момент подготовки к обзору пересмотрел кучу видео, как люди угорают по механике. Это вот реально отдельный мир, в который, честно говоря, погружаться нет никакого желания. Но один интересный случай на примере с Keychron Q1 Pro есть. С канала George Powell. Послушайте, как парень модифицировал свою клавиатуру, полностью заменив клавиши, но опять-таки на кейхроновские, переключатели другие поставил и заклеил корпус шумкой изнутри. Как было и как стало. А вот так звучит 81 Pro, клавиатура от Apple, и есть у нас в офисе вот такой урод, это Logitech Pop Keys. И, по-моему, звук очень крутой. Ну, разве что пробел странно звучит. Не так элитно. При этом обратите внимание, насколько отвратительно звучит Logitech Pop Keys. То есть, если здесь прям элитно, а здесь... Вот если бы в офисе рядом кто-то со мной сидел, вот на таком весь день печатал, мне бы прям сразу бы возникло желание сделать, как в фильме «Особо опасен». Но клавиатуры OnePlus так лучше не делать. Можно и убить. А вообще ничего плохого против Logitech не имею. У них хорошие аксессуары. Мышки в особенности. Сам использую Logitech G502 SE. Просто лучшая мышь для меня и для дома, и для офиса. Но вот с этой клавиатурой явно что-то не так. Не рекомендую точно. Дальше смотрим. Можно ли модифицировать 81 Pro и почему такое название? Значит, первое. В комплекте идет вот такой пуллер, с помощью которого мы можем снять клавишу и посмотреть, что находится внутри. Здесь у нас красные клавиши, хотя по ощущениям, честно говоря, коричневые, но ход однозначно приятный. В целом, мы можем ее целиком разобрать, поменять сами свечи, поставить хоть от тех же Keychron, либо Gateron, либо Cherry, KTT, то есть вариантов много. Для этого тоже инструмент в комплекте есть, с другой стороны, вот такие пассатижи. Место под шумоизоляцию здесь тоже имеется, так как это та же Keychron Q1 Pro, поэтому мы ее разбираем и делаем прокладочку, чтобы клавиатура была менее шумная. Плата здесь единая, поэтому, когда мы нажимаем на любую клавишу, она проминается вся целиком. Но это не баг, это фича. Следующее, название почему такое? Да все очень просто. 81 клавиша. Раскладка ноутбучная, все удобно. Нампада нет, бухгалтеры расстроились, но я все равно понимаю, да, что во многих программах, там, хоткей, на них тоже люди настраивают, ну, кому что просто удобно. Но удобно ли с такой клавиатурой печатать и играть? В принципе, и то, и другое да, но для игры, наверное, стоит поменять свечи на линейные, а вот по скоропечатанию давайте протестируем в сравнении с Apple'овской клавиатурой и с Logitech. Так, ну, 51 слово в минуту. Давайте попробуем Apple'овскую. Но я к ней не привык, безусловно. Очень сложные текста тут. Да! 68 слов. А теперь Logitech. Невозможно на ней печатать. 41. Понятно, что быстрее всего я печатал на клавиатуре Apple, но и текст сложный я его первый раз вижу. Когда ты сам печатаешь, естественно, скорость намного выше. Но на этой печатать прям удобно. Давайте попробуем что-нибудь записать быстро, что я хочу. Ну, допустим, так, ночь, улица, фонарь, аптека, бессмысленный тусклый свет. Короче, нормуль. Быстро печатать можно. Касаемо раскладки, для меня это не проблема, я печатаю вслепую, но можно либо поменять кейкапы на русский, либо можно сделать гравировку. Дальше. RGB подсветка тут тоже есть. От болевотно-радужной геймерской до строгой красной. Мне лично понравился вариант, когда подсветка загорается только после нажатия нужной кнопки. Непрактично, но изящно. Выглядит очень прикольно. Переключение режимов осуществляется командой FNQ. Яркость регулируется клавишами F5 и F6 или комбинациями FNW или S. Поворотная ручка у нас регулирует громкость. Если нажать на нее, то звук полностью выключается. Еще раз нажимаем, включается. Можно переназначить на регулировку яркости, либо на перематывание по горизонтали. Удобно при монтаже том же. И рядом с крутилкой у нас кнопочка с крестиком. Это стандартная клавиша Dell.
Естественно, у клавиатуры есть собственный софт с перенастройкой всего нужного, прошивка даже с открытым исходным кодом, все как вы любите. Есть только одна проблема. По ссылке в инструкции ничего нет. Но стоит перейти по ссылке на странице клавиатуры Keychron Q1 Pro, как наша новинка легко определяется. Получается, OnePlus вообще ничего не делали. Просто цвета поменяли и логотип добавили. Ну, такое, конечно. Здесь можно все настроить, и подсветку, и расположение клавиш, ну типа букву Ё на тильду добавить. Можно даже макросы написать. Топ! И самое инновационное в этом, скажем так, это вкладка в браузере. Не нужно ставить отдельную программу, чего мы все не любим. А вот через страницу в браузере гениально. О чем еще стоит рассказать? Про переключатель я уже говорил. Мы здесь меняем раскладку, отключаем Bluetooth, либо проводное соединение. Также здесь есть Type-C, и одновременно к клавиатуре можно подключить сразу 3 устройства и между ними переключаться. Без проблем нативно работает с Mac, Windows, iOS, Android и Linux. Напоминаю, что в комплекте есть вот такой красный плетеный кабель длиной почти 2 метра с переходником на USB-A, но если мы подрубаемся по Bluetooth, здесь у нас используется Bluetooth версии 5.1. Батарейка на 4000 мАч, обещают 100 часов работы с включенной подсветкой, не так уж и много, честно говоря, а зарядка очень медленная, около 5 часов. При этом и косячок тоже присутствует. Если мы подключаем к Mac либо к Винде, у нас компьютер не отображает процент заряда через Bluetooth. Это странно, но если мы зажимаем клавиши FN, E, B, то диодами у нас здесь показывается, сколько сейчас есть зарядки на самой клавиатуре. Ну, в принципе, удобно, но удобнее было бы иметь все-таки стандартными средствами. 2023 на дворе. Если OnePlus не трогали начинку, а я думаю, что так и есть, то внутри у нас 32-битный ARM Cortex M4, частота опроса 1000 Гц при работе с кабелем, без него 90 Гц. То есть есть смысл использовать кабель, если вы вдруг геймер. Что имеем в итоге? OnePlus услышали пользователей, пришли к уже зарекомендовавшей себя компании, которая делает клавиатуры, взяли их лучшую наработку, поменяли немного дизайн, вот здесь чуть улучшили, ножку добавили, это в тему, ну и получилась у нас тоже классная клавиатура. Вот, правда, нет цены, с учетом того, что Keychron Q1 Pro стоит $200, я думаю, это будет стоить примерно столько же. И если сильно не придираться, то действительно понравилось, то действительно я свое мнение относительно механики поменял. Все-таки хорошая механика — это хорошая механика, пусть живет. И, безусловно, вы не найдете идеальную клавиатуру, потому что у каждого разные запросы, даже если вы купите эту, либо Keychron, что-то вам не понравится. Ну, как минимум, средней автономности, очень-очень медленная зарядка. Как говорит мой дед, идеальная клавиатура, собранная своими руками. Хотя конкретно в этой я бы ничего не менял. Купил и пользуешься. Звук приятный, ход клавиш тоже приятный, ну разве что пробел действительно можно махнуть, он странновато звучит. В остальном, ну, можно сказать, с натяжкой, близко к идеалу. Ну и, конечно же, круто, если у тебя что-то сломалось, либо потерлись кейкапы, ты можешь сходить в магазин и поменять на новый. В этом плане вот такая сборная механика — это хорошо. А еще это отличный подарок, если у вас кто-то занимается нечто подобным, ну вот фанбои вот эти. Можно присмотреться и к Keychron, и к OnePlus. Такая история.